Пленер начался с одним неизвестным. Все было, то есть, все, все, все друг друга знали, все было замечательно. Единственное неизвестное, что делать с глиной как художников прекрасно знал, насколько у них ну, твердая рука, что у Елены, что у Алексея. И я это ну, прекрасно видел в материале. Они этого ну, пока еще до того момента не знали, потому что материалы не работали. Но я понимал, на насколько им будет приятно работать с этим материалом. Я предложил кое-какие полуфабрикаты, чтобы они вошли в тему материала у нас было всего четыре дня для лепки и росписи, а потом два дня еще были обжиги и испугаться не успели, как говорится, как все все было уже сделано. Ну и услышать друг друга, это очень глубоко ну, культурные люди, завершенные художники, поэтому с ними в этом смысле было очень легко. Керамика сама техника она универсальная, она подразумевает все элементы остальных дисциплин классических Формы, это скульптура, графика рисунок, живопись, элементы живописи, элементы архитектуры, то есть про пространственные вопросы. Ну и самое важное тут философская сторона дела, то есть дело не предмета, а что оно в себе несет. Вот, то есть этот аспект очень важный, а он у каждого художника ну, с собой, скажем так. С того момента, как сформировалась арт-кемповская база в следы миркочерниговского района, постепенно задачи как бы увеличивались по мере того, как поступали разные люди. И этим заинтересовались не только ученики, которые хотели ну, попрактиковаться в керамике, но и других профессий фото, музыканты, живописцы. Это обретало все больше смысла в контексте разрушения мифа о как бы, ненужности или мешевартости периферии. Ну, на самом деле мы максимально заряжаемся именно под открытым небом, в той якобы простоте и лежит вся сложность Вселенной. То есть мы можем там увидеть и в прямом смысле, и в переносном смысле полное небо, понимаете, и ночью, и днем. Мы видим не только себя и свое место находим, но и вообще мироздание. Это не громкие слова. На второй, на третий день спадает пелина урбанистическая, понимаете, и вы начинаете ощущать просто мироздание и себя его частью. И вот эмоционально очень удачно и удобно переносить это все в первичном материале, это глина технология, которая там сейчас у нас есть, она также первичная. То есть мы лепим руками, достаем самую глину из соседнего села, привозим на лошадочки, его переминаем, лепим и обжигаем на дровах. И вот этот цикл привычности, и ни, ни один человек не может сказать, что он это не умеет или не сможет. То есть это подвластно э, буквально ну, любому человеку на своем уровне. И, и каждый получает искреннее удовольствие от э, вот этой полноты.